Tejas in Donbass with Donbass Humanitarian Aid. Today we're taking school supplies, cleaning supplies, and of course little candy to three big families, Makeyevka, Khanzhyonkovo, and Shakhtyorsk. We got a family with 5 kids, a family with 8 kids, and a family with 4 kids. So we're taking 17 kids, school supplies. The moms get some laundry soap, some sponges and stuff like that to clean up. And of course, when you go to visit kids, you always got to take them a little candy. This is the 1st of September is the day that school is starting, so we're getting in these kids some stuff, little pencil packs and notebooks, coloring books. These are some cute little kids. You'll see they're really cool, really sweet, and we're happy to be helping them out. Как дела? Готов на школу? Отлично. А еще есть? Alright, so this is the family with 8 kids. We've been here many times before. One of the oldest daughters got married recently. But there's these 4 kids, plus there's 3 more kids living here that are elsewhere right now. But we're dropping off the goodies for all of them. School supplies, candy, notebooks, whatnot. And this is all from the people that support Donbass Humanitarian Aid. На данный момент 3 детей отсутствуют, они отдыхают в оздоровительном комплексе. Но когда они приедут, они будут очень рады подаркам и вашей помощи. Там будет Стелла. Здравствуйте. Алло. Здравствуйте, дорогие. Заходите, проходите. Мы тоже хотим сказать, что мы тоже стараемся. У нас ремонт. Мы уже сделали еще одну комнату. Там ремонт, так что слава Богу, тоже стараемся. Хороший ремонт, красивый. Чтобы она прилегла. Где мы все А там еще стараемся. Забирай. Да, нормально. Раз вы там заняты, значит, тогда Вот так вот. вот так вот. Okay, we're here in the Hанжёнково with the family that we've been helping for a couple of years now. 7 kids. There's the grandmom that has been taken care after her daughter died. The mom of the kids died. The grandmom's taking care of them. We brought them, this time we brought them some school supplies, of course, a little bit of cookies and candy, some cleaning supplies, not only for like the bathroom and shower, but also laundry soap and stuff like that. This is a great family. They had this old schoolhouse that they have converted into a home, and they are, as much as they can and quickly as they can, they're repairing it, fixing it up, and it is coming along. It's looking nicer every time we come here. And they're helping themselves a lot too. They have chickens, so they got eggs. They have a big garden out back, and they do raise food for themselves. They help themselves as they can. The Republic helps as it can, and Donbass Humanitarian Aid, we help as we can. It's a real pleasure to help these sweet and innocent kids. This tough, good grandma here that's taking care of them on her own. And thanks a lot to everybody that's pitched in.
Мы никогда не одиноки, хотя и бывают сложные ситуации. Мы получаем не только материальную помощь, но и моральную. Ваш приезд несет свет, любовь, заботу. Простое внимание детям дает надежды и силы верить, что есть люди, для которых нет чужой беды, для которых нет чужих детей. Мы выражаем огромную благодарность благотворительному фонду «Помощь Донбассу» за ту помощь, которую они оказывают детям. Огромное вам спасибо. Все детки дружно сказали Спасибо! У нас в доме сейчас находится пока 5 деток, но еще 2 заняты, они немножко подойдут попозже. И, конечно, будут рады всем этим сладостям и всем этим подаркам. Еще выражаем вам огромную благодарность за ваше внимание, за вашу теплоту. Мы должны делать много хорошего, все, что от нас зависит. А пока наша задача учиться, наполняться знаниями и быть счастливыми. Все. Я тоже. Уже нас... А я пришла тоже. Тоже? Ну, а кто? Даже никто не... Сказки, покажите. А я почерк разберу? Еще и как. А ну давай. Можно Что почитать? дальше? Можно. Злой. Новая царица узнает от зеркала, что молодая царевна... Это сарай мы делаем сами. Вот помидоры мы садим сами. Там петушок есть. Вот все куры. О! Яйц делить, да? А, супер. Иногда много. Да, мы съели 5 раз.